А тебе я не вижу тебя, что иди нахуй, который даже не включает. Тебя, Саша, переводит. Есть. Возьму, ставим. Yes. Возьму, ставим. Yes. Что, садимся? Да? Она опиралась и схватила, как она говорила в полголоса. А потом говорила, что это Вот это весело. Да. Выпей что-нибудь, есть какой-то сироп? А это клей.